Постназальный затек. Проще говоря, стекание слизи по задней стенке глотки. Сейчас очень много пациентов обращаются с затяжным влажным кашлем после перенесенной ОРВИ. Чаще всего это выглядит как единичные влажные покашливания либо после сна, либо после улицы, либо просто в течение дня. Как правило, они не нарушают общее состояние ребенка, и в целом ребенок активен и чувствует себя хорошо. Такой кашель может сохраняться в течение 2 недель после острого периода респираторной вирусной инфекции. Но, конечно, если вас что-то смущает в состоянии ребенка и вы очень переживаете, лучше записаться на осмотр к педиатру для того, чтобы провести осмотр, послушать легкие, чтобы понять, что в этом состоянии нет ничего страшного.